С вами Светлана, и сегодня я хочу показать из своей коллекции 10 сингониумов, как они у меня растут, потому что уже середина декабря, зима, и я давненько вам не показывала свои сингониумы. У меня их больше 50 сортов, и за то время, как я снимала летом, они уже хорошо подросли. Хотя я многие и черенковала, но хочу сегодня вам показать, как же они растут и какие они у меня сейчас. Один из моих красавчиков вот такой вот уже вырос. И здесь растет два растения, поэтому он выглядит вот таким вот пушистым. Похож на три короля. Ну, а это название вроде как его синоним, что ли. Может, он и по сорту три короля у меня. Есть еще Жаде. Вот они немножко различаются. Дальше. Этот сингониум, наверное, многие узнают. Imperial White. Конечно же, я его уже черенковала, и он вот старый, вот здесь вот я его отрезала. Старые листики у него получаются зеленые, а вот этот черенок молодой, который был отсажен, он растет вот сейчас вот с таким вот рисунком, как и должен быть. Вот такой красавчик. Он растет с лианой. Если его выращивать не срезая, то надо такую опору, и красиво, чтобы он плелся возле опоры. Один из зелененьких вот таких вот сингониумов. Красавчик. Очень такие у него листья расписные. Это салат. Нравится он мне. Они мне все нравятся, потому что все по-своему классные. Вот такой вот у меня он вырос. Хотя я его... Сейчас посмотрим. Нет, я его еще не срезала вроде. Нет, не срезала. Один из розовеньких сингониумов. Здесь у меня неон. Два вот кустика растет в одном стакане. Вот такие у них листики. Хорошенький такой. Рассамитронг вариегатный. Ну, он такой, я вам скажу, медленно растущий. Все, что у меня наросло. Вот такие сейчас выдает листы, но очень красивый сорт. Мне нравится. Листики у него такие. Вот, с прожилочкой. И желтоватая, и зеленоватая есть. И вот такие хорошенькие, плотненький такой кустик. Дальше. Один из моих любимых. Вот такой сорт. Такие у него крапушки. Красивые. Сейчас я покажу, может, так, чтобы не трясти. Такие у него листочки. И он уже у меня вот дает воздушные корешки. Вытягивается. Можно будет срезать. Это у меня сидит под таким названием. Немножко испортилась надпись. Какой красивый он. Я его подвязала немножко. Сколько вот воздушных корешков у него. И вот такие вот замечательные листочки. Еще один сорт, еще один из самых таких
классных сингониумов. Нежный такой. Это конфетти молочный. Вот он у меня под названием. Здесь у меня растет 2 кустика. Вот таких. Корешков воздушных у него нету пока что. Вот видите, он как растет, интересно. И вот такие у него листики. Такого молочного цвета с крапинками. Вот. Сейчас покажу. Молоденький, вот, развивается. Вот такой вот интересный листик. Очень такой редкий сорт. Тяжело его найти в продаже. Ну, я его нашла. Так, и что еще? Что еще, чтобы не забыть? Вот такой вот розовый. Вот этот сорт такой мощно он растет. Вот здесь вот уже корешки такие у него есть воздушные. И вот такие вот прям черешки длинные. И на них такие вот листья. Листья интересные, вот такие зеленоватые. Вот. А дальше пошли вот такие более розоватые. Последний совсем чисто розовый, уже без вот этого зеленого. Хотя они у меня летом стояли на солнечном освещении, а сейчас они стоят под лампами, под красной лампой, фитолампой. И вот такой вот у них цвет. Очень такой классный сингониум. Прям замечательный. Так, и вот такой вот персик. Вот здесь тоже он дает воздушные корешки. Тоже у него такие мощные высокие стебли, на которых вот такие вот листочки. Вот такие вот классные. Ну вот на этом буду заканчивать. Всем, кому было интересно, ставьте лайк и подписывайтесь, ведь впереди еще будет очень много на моем канале интересных видео. Всем пока и до новых встреч!